Я из Днепропетровска. Училась я в строительной академии на архитектора. Оксана Марченко – это такая шикарная женщина. Наверное, это вообще идол Украины. Она такая похожа на какую-то американскую актрису. Я преклоняюсь перед ее красотой и талантом. Для меня это большая честь. Дякую, Мила. Сотня на справде вышла чаривную. Только хотела сюда, я с каждым эфиром считала. Первый, второй, третий, четвертый. Думаю, блин, осталось уже три эфира. Все. Наверное, я уже пролетаю. А мне за неделю где-то приснился сон, уже как бы, что я в концертном зале. Я маме рассказывала, она такая: все, точно, точно поедешь. Бывает такое, что когда чего-то хочешь, ты его получаешь. Но я сначала, моя мечта воплотилась во сне. И тут, теперь тут. как только взяла в руки карандаш, а это было в годика два, так его как бы не выпускаю. Постоянно рисовала, рисовала. С меня все смеются, что я постоянно там показываю, вот у меня новые такие фломастеры, вот у меня маркеры. А мне так это нравится. Это мне очень нравится Оксана Марченко. Знаю, как это тяжело. Я знаю, как она переживает за тех конкурсантов, что ей уже пора медали за это давать. Идеи. Оголосити конкурс дизайнерів виявилось напрочуд цікаво. Настільки багато цікавих ідей надіслали. Майже 9 тисяч ескізів. Ну треба порахувати, скільки ж можна було б гіпотетично провести ефірів прямих в цих сукнях.